Мы сегодня к вам с хорошими новостями. Сегодня очередной шаг украинской новой полиции по нашей стране. Сегодня мы в Херсоне. Начался набор в новую патрульную полицию. Мы набираем 300 человек. Прием заявок будет до 6 октября. Мы рассчитываем, что конкурс будет один к 20. Я вам этого желаю. Потому что тогда полиция будет самая лучшая у вас. Мы имеем сейчас мне докладывают за первый час приема заявок уже 240 человек изъявили желание. Очень важно, когда мы говорим про новую патрульную полицию, но это не милиция старой, старая милиция в новой форме. Это новая полиция с новым менталитетом и ключевым и ключевой парадигмой, которая хочет звучить пафосно, но абсолютная правда: служить и защищать. Первые полицейские уже несут службу в Харькове. Хотелось бы, чтобы так. В Харькове 26 сентября уже несут службу в Киеве, Одессе и Львове. Показатели этой полиции прекрасные. Количество обращений людей по 102 увеличилось 4-5 раз. О чем это говорит? О доверии. Тут я обращаюсь ко всем жителям Херсона, ко всем, кто готов участвовать в проекте, и кто не готов, но живет в этом городе. Этот проект невозможен без вас, без вашего доверия, потому что ребята делать будут все правильно, будут делать все здорово по всем правилам, но без вашего доверия ничего не получится. Поэтому я прошу вас, каждого понять, ситуация поменяется, обновится, ваше доверие, новые качества новых полицейских, и у вас будет современный европейский город. Но 7 ноября не закончится реформирование. Это только формальный переход. А переход будет идти шаг за шагом. За патрульной полицией появятся новые полицейские участковые, новые следователи, новая дорожная патрульная полиция, новая полиция охороны и так дальше. И это очень сложный и большой процесс.